Всем привет! Если вам интересно, сегодня расскажу и покажу, какие я внесла изменения в свою курточку и что я еще смастерила за выходные. Значит, что я сделала с курточкой? Я сделала вот здесь отстрочку, как и говорила, в месте пришивания вот этой планки ветрозащитной. Дополнительно сделала еще, получается, здесь 5 кнопочек. Полностью по планочке я сделала кнопочки. Ну и, конечно же, кнопочки функциональные, то есть кнопки с обеих сторон. Что касается котки, это все. В принципе, я больше ничего здесь не меняла. Вы уже видите внутри, что там есть одна вещичка, но прежде чем показать эту вещичку, я покажу еще кое-что. Из остатков кожи, ну, я вчера так 2 секунды показала, я сшила сумочку. Сумочка такая получилась, знаете, не культяпая, можно сказать, такая непрофессиональная. Я шила в своей жизни одну сумочку, даже не сумочку, а рюкзак. Вот он у меня получился просто супер, просто отличный. Но эта сумочка... Может быть, кожа неподходящая, может быть, ее нужно было проклеить дополнительно. Я, конечно, проклеила ее, флизелин у меня был маленький кусочек, но, видимо, было недостаточно. Флизелин достаточно тоненький. Ну, в принципе, не важно, мне сумочка понравилась. Здесь я сделала декорчик небольшой, 3 цветочка из той же самой кожи. Что касается застежки, я сначала сделала молнию. То есть все у меня получилось, все хорошо, все аккуратно, но мне не понравилось. Мне не понравилось, как выглядит сумочка с молнией. И, ну, не знаю, мне было как-то некомфортно. Поэтому я решила здесь сделать 3 кнопки, хотя кнопки, ну, кнопки, в принципе, они как бы перекликаются с курточкой, да. Курточка из этой же кожи, такие же кнопки. Я думаю, что, в принципе, и молния была бы, конечно, не лишней, потому что молния здесь тоже есть. Но мне кажется, так даже интереснее. Кстати, конечно, кнопки можно застегивать не все 3, а, допустим, 2 вот так. В принципе, не так уж и сложно. 2 или 1 посерединке. Внутри есть один большой карман, достаточно большой. Сюда войдет телефон. С другой стороны... сделала карман еще больше, он получается двойной. Вот я не знаю, сейчас, наверное, не видно будет, потому что ну, черный фон. Я вот так даже выверну сейчас наизнанку свою сумку, и, наверное, так будет более понятно. Смотрите, если этот кармашек, просто кармашек, вот так, он никак не застегивается, просто кармашек. Здесь тоже кармашки не застегиваются, но получается вот так поменьше, вот как раз карточка сюда входит. Сюда карточка входит, сюда карточка входит, то есть здесь 2 кармашка, вот так. А здесь кармашек чуть побольше, то есть карточку, если вот так вложить, то вот так она войдет. Ну, на всякий случай, может быть, сюда какую-то денежку положить или какие-то, я не знаю, там билеты на самолет или еще что-то, да, вот так. То есть вот так я сделала. Получается, здесь на этой стороне 4 кармана, здесь 1 карман, а внешне у меня кармана нет. И внизу я сделала еще такую подложку, донышко, обшила ее подкладочной тканькой, ну и, в принципе, пришила вот здесь, как наживила, да, как прихватила. Вот такая у меня получилась сумочка. Я думаю, что все-таки ее я возьму с собой в поездку. Я еще посмотрю, ну, я уверена, что я именно ее возьму с собой в поездку. В крайнем случае у меня есть замочек, то есть кармашек на замочке, и что-то такое серьезное, что-то такое я могу сюда прятать. В общем, в принципе, можно было и внутри сделать карманы, но я думаю, что это не нужно. Я надеюсь, что у меня ничего нигде не украдут. Что еще хотела сказать? Ручки. У меня ручки, так как у меня был остаток кожи, у меня ручки из 2 частей. Из 2 частей. Вот здесь у меня такая полумесяцем полукруглая. Здесь тоже полукруглая деталька. А здесь квадратная деталька. То есть вот эти 2 части между собой соединены вот такой вот квадратной деталькой. Она со всех сторон вот такая вот квадратная. Со всех сторон. Ну, я думаю, что это не столь важно. Сумочку можно носить как на плече. Вот как раз моя длина, я люблю вот так вот носить сумочки. Не люблю, когда она болтается там где-то на бедрах. Ну, либо просто вот так. Мне нравится вот так носить.
Так, в принципе, и надежнее, да, никто не вырвет. Ну, в общем, вот так. Ну, и давайте перейдем к тому, что у меня под курточкой. Я сейчас курточку снимаю. Значит, сшила я две вещи, надеюсь, видно. Сшила я две вещи, это брючки. Я сейчас поближе покажу структуру ткани. Она, кстати, очень похожа на лапшу, но имеет такой какой-то вот как бы рисунок, что ли. Каждая полосочка, она идет какая-то как косичка, но, можно сказать, плоская. Непонятно. И это у меня тоже остатки от лапши. Я мужу шила что-то типа водолазки, как он называется, футболка с V-образным воротником и с длинным рукавом. И у меня остались кусочки, и вот эта идея, вот этот вырез мне пришел как раз из-за того, что у меня остались кусочки. Иначе здесь было бы все сплошняком, и все бы было просто полочка, просто спинка и просто водолазка. Ну вот получилось вот так. Я расскажу, как я ее выполнила. Значит, вот здесь у меня идет шов посерединке. То есть полочка у меня состоит из двух частей. Здесь шов в разутюжку. Каждый срез, конечно же, обработан оверлоком. Что касается боковых срезов, боковые срезы оформлены обычным способом, то есть я просто сшила на оверлоке, их соединила. Получается, что здесь у меня спущенное плечо и рукавчик, да, рукавчик, ну то есть практически можно сказать, как будто бы цельнокроенный рукав. Единственное, что вот здесь я решила немножко вот здесь вот как бы линия, то есть не прямая, видите, да? Линия не прямая рукава, то есть вот эта часть немножко идет вниз. Ну и тут как бы вот, как у цельнокроенного рукава. Единственное, что вот здесь вот пришито. Но смотрите, здесь полоска идет вот так, и здесь полоска идет вот так. То есть получается вот здесь полоски вот так вот, как перпендикулярно. Спинка обычная, совершенно обычная. Кстати, ну я не знаю, водолазка, не водолазка, как ее назвать, она не прилегает, то есть она свободного кроя. Несмотря на то, что это трикотаж, я не хотела в обтяжку, я вот захотела вот свободно. Кстати, у манекена обхват бедер на 3 сантиметра больше, чем у меня, и вот представьте себе как. Ну я, конечно же, покажу, как сидит на мне. Ну вот сейчас вы можете видеть, как сидит на манекене. Что еще хочу сказать? Я хочу сказать по воротничку. Во-первых, вот этот вот вырез. Значит, смотрите, я начала, да? Здесь у меня разрез, то есть здесь у меня получается шов. Дальше я сделала небольшую вот такую капельку. Эту капельку, конечно же, обработала на... Вот я вот эти срезы обрабатывала, и эти срезы сразу обрабатывала на оверлоке. И подгибка здесь вручную, ручными потайными стежками. Причем нитка необычная, а нитка специальная, знаете, для оверлока есть такая пушистенькая нитка. Не помню, как она называется, но она такая прям пушистенькая. Вот этой ниткой специальной для оверлока, она имеет такую упругость. Я подшила вот эту часть и подшила полностью низ. Почему только низ? Потому что рукавчик у меня оформлен манжетик. Манжетик тоже свободный, вот так вот он у меня на руке висит, видите? Прям свободный. Здесь рукавчик сам пушистый, а манжетик, ну то есть пушистый, сам прямой рукав. Совершенно прямой, ничего не делала. Здесь на манжетике я сделала сборочку. Что касается воротничка. Воротничок у меня вообще состоит из 4 частей. Самая большая часть это передняя. Вот у меня здесь шовчик соединительный. Самая большая это передняя часть. Вторая по ширине это по спинке часть, она чуть меньше. И 2 вставочки вот здесь по бокам. Но опять же это только потому, что у меня были совсем небольшие кусочки ткани. Оставались вот как раз... Почему манжет на рукавах? Потому что не хватило длины на рукава. И, естественно, почему воротник из кусочков? Потому что просто не хватило цельного куска. Ну, в общем, вот что у меня получилось. Я думаю, что очень интересная моделька, между прочим. То есть мне прям вот понравилось. Я обязательно покажу на себе. Мне и на себе тоже понравилось. Ну и что касается брючек. Брючки совершенно простые. Ну, возможно, на манекене будет не совсем правильные линии видно, да? Вот здесь вот ляшечки видны, конечно же. Здесь обычная тоненькая подгибка,
То есть небольшая подгибка, буквально 1,5 сантиметра, и вставлена бельевая резинка. Немножечко заужение идет к низу. То есть можно сказать, что брюки прямые. Подгибка брючек у меня примерно на 2 сантиметра. Я для начала проклеила клеевой паутинкой по низу. И дальше теми же ниточками, вот этими эластичными, я подшила по кругу потайными стежками. То есть внешне вообще не видно, что подшито. Ну, то есть все красиво и аккуратно. Ну и сейчас, наверное, покажу на себе. Я еще не решила, с какой обувью я поеду, в какой обуви. Но она должна быть удобная. Ну, сейчас, в общем, переоденусь и покажу. Вот так выглядит моя кофточка. Да, можно было бы сделать воротничок длиннее, чтобы он подворачивался, чтобы был более плотный. Либо короче, чтобы он, может быть, как-то не сминался, что ли. Вот так, да, допустим, короче. Можно было сделать короче. Но мне захотелось именно такую длину. Потому что, ну, во-первых, я буду надевать под курточку. У меня у курточки здесь, возможно, будет немного открыто. Ну, я еще как бы не знаю. Если будет открыто, то вот здесь будет, может быть, задувать и мерзнуть. Не знаю. Вот такой вот рукавчик получился. Длина, я не знаю, видно вам или нет, длина кофточки, в принципе, такая нормальная. Ну, вот, примерно по линию бедер. Посмотрите, со всех сторон она у меня совершенно свободная. Совершенно свободная. Ни приталивания здесь никакого нет, просто прямая. Рукавчик свободный, манжетик тоже свободный. Я люблю делать вот так, поэтому я хочу, чтобы у меня по низу рукава было свободно. Ну, как раз вот так вот он и задерживается. То есть вот так вот я люблю носить. В общем, вот такая у меня кофточка получилась, совершенно обычная. Ну и брючки, что их показывать? Брючки как брючки. Ничего особенного в брючках нет. Брючки как брючки. Хотела показать структуру ткани брючек. Посмотрите, она вроде как лапша. Она такая же тянучая, такая эластичная. Но вот эти вот полосочки, они, видите, как косички или что-то там, какие-то, в общем, какие-то финтифлюшки есть. Ну и, конечно же, давайте посмотрим. Я еще, кстати, не примеряла эту кофточку с курточкой. Как это будет комфортно, некомфортно. Сейчас поправлю рукавчики. Как это вообще будет мне. Поездка должна быть комфортной. Так, рукав вроде вошел хорошо, сел там, нигде не мешает. Сейчас застегну курточку. Кстати, цвет брюк очень хорошо сочетается с цветом куртки. Он прям практически такой же, только курточка у меня с блеском. Ну да, светлее так и более к фиолетовым, так, к фиолетовому оттенку. В общем, вот так, в принципе, нормально. Если я вот так застегну, нормально, прикрыто. Ну, можно, в принципе, застегнуть до конца. Так. Все здесь свобода есть для движения, как говорится, да? Для движения. Кнопочки закноплю. В принципе, удобно. Кнопочки закнопиваются. Легко. Так, здесь немножечко все-таки вот так отогну. Сумочка. Здесь будет сумочка, сюда можно будет руку в карман засунуть. Но сумочка, конечно, не будет такой легкой, потому что там у меня будет и телефон, и, возможно, пауэрбанк с собой возьму в дорогу. Ну и еще что-нибудь, там расчесочка, я не знаю, ну что-то, в общем, что-то запихаю. В сумочке, в дамской сумочке не бывает только порядка. Я надеюсь, вам было интересно. Посмотрите, послушать, чем я баловалась в выходные. Показала, рассказала, постаралась все подробненько рассказать, как и что. Ну и на сегодня все. Чем буду сегодня заниматься, пока не знаю. Честно говоря, сейчас чем-то таким серьезным заниматься не хочется. Вот у меня все мысли о поездке, поэтому что-то такое серьезные глобальные планы я пока не строю, хотя я обещала, я помню, что я обещала
Как говорят, обещанного 3 года ждут, но я постараюсь побыстрее.